Зону, что? Том, что... том, что... Переходим к пункту шестого нашего заседания. За... Строительство объекта реконструкция КНС корпуса 602, администрация морского порта Южный, строительно-монтажные работы. Объявление номер 088 827.

два общества с ограниченной ответственностью Варио. Игорь Пол, 306, 681, Сумма предложения 9 миллионов 983 317 гривен с Оба участника участниками перечислено обеспечение предложений конкурсных торгов в размере 54 тысяч гривен. После рассмотрения предложения также с учетом анализа выводов рекомендаций подразделения инициатора закупки установлено, что Приложение блок участников соответствует тем требованиям ДКТ, в том числе техническим и квалификационным критериям. Они допускаются к оценению. Оценка проводится согласно методике, в приложении 2 дкт критерии оценки цена, максимально возможное количество баллов 100. После расчета баллов показатели следующие. Участник номер один 84,8 баллов. Участник номер два 100 баллов ровно по максимально возможному количеству баллов, то победителям данных торгов предлагается предвидеть участие это номер два общества с ограниченной ответственностью Варио. Кто за то, чтобы признать ООО Варио победителем торгов на суде строительства объекта реконструкции ПНС конкурса 602 ЕРГП МТО строителем монтажной работы? Прошу голосовать. Единогласно. Таким образом, победителем признается ООО Варио. Результаты проведения оценки прошу записать в протокол. На этом заседании комитета конкурсных торгов.